У него рулетка. Здесь она куплена из одного супермаркета, тут у нас с соседнего рынка куплена. Один отмерил вот так, отрезал, второй отмерил на полсантиметра в стороне. Соответственно, опять же, херак, вся конструкция, геометрию потеряла. Да, на досках, там, условно говоря, потом на брусочках можно все это отыграть, но это все возня по месту, плюс постоянные отходы, а отходов в процессе строительства дома, например, каркасный дом или брать деревянную стропильную систему, там 10-15% это просто в мусор все улетает. Вот вы купили 6-метровый материал, там по месту нарезали, на ошибки, на обрезки улетает вот буквально там до 15% ваших